по ней походи, пятки, пальцы разомни. Раз, два, три, четыре, пять. Где веревочку искать? Раз, два, три, четыре, пять. Где веревочку искать? Под ногами посмотри, рядом веревочку найди. Перепрыгни, разворот, пятки, пальцы наоборот. Раз, два, три, четыре, пять. Где веревочку искать? Раз, два, три, четыре, пять. Где веревочку искать? Вверх пониже посмотри, рядом для нее сожри. Вправо, влево, разворот, а под наоборот.